Всем привет, с вами я, Киллер, и сейчас сегодня... Блин, зашел не туда. Вот the fuck, что я в сценарии написал? Сегодня я буду рекламировать своего друга. Я ему помог создать типа аккаунт. Копия ВВП. Ой, блин. Ну вот, ой, факт. Вот такие видосики он... Там он 3 подписчика, подписаться. Я еще не подписан, забыл подписаться. Давид Hello. Это его. Его живец. Ты дебил. Это просто наш одноклассник. Ну, не одноклассник, а друг такой, он тоже ебнутый. Я его рекламировать буду в следующий раз, он мне должен заплатить. Он мне... Блю. Он мне не платил, Давид, у него так кнопки. Понравившееся видео, тут в Pixelgun есть, как создать, создать. What the fuck, как ты пишешь? Создать свой канал на ютубе. Блин, хотя бы пиши понятней. 12 просмотров, 12 просмотров, 11 просмотров. Недавно. Привет, меня зовут Давид, мне 11 лет. И я буду снимать видео про Лего, игры и еще что-то из моей жизни. Я постараюсь вам понравиться и стать хорошим блогером. Да, стать офигенным блогером, отвечают. Ты снимаешь сначала игры, и вот это ты блогер. Отвечают, ты вообще будешь эпик блогер. И хотел еще также спойлерить этот видос. Вот, например... Всем привет, с вами Давид, и сегодня мы будем играть в Майнкрафт, и мы будем... Вот он типа вот шел в Майнкрафте особняк. Вот эта фразочка. Правильно, пошел вон. Вот эта эпичная фразочка мне очень понравилась. Этот дом это особняк на самом деле. Он его не построил, а как бы сказать, он его просто взял и там уже все с ним приделал его и прочее. Это он вообще не сам делал. Наверное, на этом видосе закончим. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.